О, величественный город. У того, кто поднят над толпой, иные соблазны. И ему плевать на пошлую добродетель черни. Искусство, с которым совершают обман, не придает ему благородства. Но великая цель, во имя которой его творят, может возвысить обманщика. Стащить кошелек — позор. Украсть миллион — дерзость. Завладеть короной — подвиг. Чем величественней грех, тем ничтожней стыд. Повиновение и власть — их разделяет глубочайшая пропасть, заполненная всем, чем жив человек. Ощутить безмерную глубину ее дано только тому, кто в отчаянном прыжке пролетит над нею. Властвовать или повиноваться? Быть или не быть? Вознестись на недосягаемую высоту и глядеть оттуда на бурный водоворот, в котором кружится человечество. Вести за собой закованного в броню великана, имя которому — закон. Чутким движением повода, словно дикого коня, укрощать людские страсти мановением руки, повергать в прах строптивого вассала, утопить в этом океане возможностей свои самые бредовые помыслы и неистовые желания. О, как эта мысль будоражит цепенеющий разум! Миг полновластия стоит долголетней жизни. Смысл бытия в его полноте. Разыми гром на отдельные звуки, и ими можно будет убаюкать ребенка в колыбели. А слитый в единый удар, они сотрясают небеса. Я решился. Я решился. Я решился.